стукните в него. Он прогудит вам про золотого мальчика или про вечное стремление людей к славе. Слава, она ведь много для вас значит. Часто ее называют вершиной счастья. Смотри, что Питер нарисовал. Ну-ка, ну. О, шарма. Да, из тебя выйдет кое-что получше барабанщика. Из тебя выйдет городской музыкант. Thank you.
хорошо, если бы он стал генералом. Но для этого нужна война. Боже упаси. Нам-то нечего терять. А нашего мальчика? А вдруг он вернется к генералу? Тебя учить. Я отвезу тебя к моему другу, капельмейстеру дворца. Я сегодня уезжаю. Желаю тебе всего хорошего. И что ему делать в столице? Когда его не увижу, золотого нашего мальчика? Господь одарил его способностями, он позаботится и обо всем остальном. Ведь все это для его же счастья и славы. Слава, она что-нибудь значит. Вновь и вновь.
как нежность, как ласка, бескрылая ласточка Раз говорили о Петере, дорогой. Он у нас раньше играл, чем в королевских дворцах, правда? Мне кажется, что он тогда был без ума от нашей Эмилии. Теперь наша дочь станет статской советницей. Шармон, мы опаздываем к графу, дорогая. Люблю старину, люблю дикую природу. Здесь просто земной рай. А это древняя башня. Это птичник. Царство кур и уток. Thank you.
нет, Рим я бы посетил. Должно быть, это чудесный город. А у папы Римского большая семья? Он не из большой семьи. Я не про то. Я спрашиваю, есть ли у него жена, дети? Я бы хотела погулять. Петер, покажите барышне старую каменную плиту. Спасибо вам за ваше доброе расположение к моей матери. Я знаю, что в ночь смерти моего отца вы не покидали ее. Ваша матушка такая милая, она мне читала ваши письма. Я даже играла вашей глиняной трубочкой. В детстве вы были так добры ко мне, дарили картинки. А вы их рвали? Нет, мой замок еще цел. Ой, это же счастье. Это слава. Себя держать, говорить. Шама. Положительно, но не может быть низкого происхождения. Наверное, он сын знатной особы таких. Много. И молодой человек тут ни при чем. Он обладает большим талантом. Он войдет в храм бессмертия. Войдет, вероятно, в одну из лучших наших фамилий. Отец непременно выбил бы на нем дробь. Я сделаю это за него. Несчастен. Да, очень. Почему? Ведь он стал знаменитым. Потому что даже овеянный славой он остался всего лишь сыном барабанщика. Thank you.
золотого мальчонку. Я хочу, чтоб смеялся он звонко, я хочу, чтоб смеялся он звонко, когда осень приходит к нам в дом. Золотой, золотой мой мальчонка, он смеется так звонко, на лошадке своей золотой.